Друзья, всех приветствую на своем канале. Сегодня мы будем готовить плов. Необычный плов. Я добавлю еще два ингредиента. Мы когда его приготовили, нам очень понравилось. Смотрите видео до конца и все будем делать по порядку. Начинаем! Сейчас мы будем обжаривать мясо. Обжарить мясо так, чтобы оно стало коричневым. Мясо уже обжарилось у нас до нужного цвета. Как вы видите, коричневенький такой у нас оттенок появился. Сюда отправляем лук, резанный полукольцами. И морковку, нарезанную соломкой. Также будем обжаривать вместе с мясом. Морковка с луком у нас жарилась 5 минут. Она стала помягче. Сейчас мы загружаем сюда перец болгарский и перец чили. Тоже порезали его полукольчиками такой соломочкой. Загружаем и будем тоже жарить 5 минут. Наши овощи уже хорошо обжарились. Сейчас мы будем добавлять туда рис. Рис мы хорошо промыли. Это два стакана по 200 грамм. Ну, приблизительно это где-то 400 грамм риса. Приправы у нас чайная ложка приправы для плова, куркума, сумиш перцев, итальянские приправы и лавровый лист. Сейчас будем забрасывать рис. Хорошо, вот так его утрамбуем сюда, как бы раз, будем расправлять, разравнивать, вот так. Добавим сюда специи и зальем кипятком. Залили 800 миллилитров кипятка. Сейчас накроем крышкой и будем тушить на маленьком огне, ничего не перемешиваем. Друзья, вода у нас уже почти выкипает, поэтому мы туда добавляем еще самый главный ингредиент, это изюм. Сейчас мы его разровняем по всей поверхности, накроем крышечкой и пусть пропаривается до готовности риса. Когда наш рис готовится, нам периодически нужно по бокам Собирать его в такую горочку, чтобы быстрее и влагу уходила, и быстрее рис приготовился. И тут небольшое углубление. Опять накрываем крышкой и будем еще минут пять готовить. Наш рис почти готов. Он немножко твердоватый. Нам надо по бокам, вот как я сделала, собрать его. В такую кучечку выключить газ накрыть крышкой и пусть еще постоит минут 10. Друзья, у нас получился замечательный плов. Советую вам его приготовить. Смотрите, какой он рассыпчатый у нас! Очень вкусный! Запах стоит на всю кухню! Советую вам! Готовьте! Подписывайтесь. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока-пока. До новых встреч.